Есть один довольно интересный факт, касающийся нас с вами напрямую. Историю времени, в котором мы живем, нормально изучать смогут только спустя 30 лет. И это минимум. Пока еще живы активные участники эпохальных событий, понимание всех процессов оказывается сложным мероприятием. И не только потому, что многое может искажаться в моменте, но и потому, что большое видится на расстоянии. Сегодняшнее видео о политике, чей президентский срок считают неуспешным, но которого полюбили и зауважали спустя много лет после того, как он окончил свою основную карьеру. Речь о Джимми Картере, демократе, который был президентом Соединенных Штатов с 1977 по 1981. Срок Картера зажат между каденциями двух гораздо более известных президентов, полным драмы временем Ричарда Никсона и полным достижений временем Рональда Рейгана. Картерское же президентство американцы оценили настолько слабо, что даже на второй срок его не избрали. Однако впоследствии он много лет занимался гуманитарной и дипломатической работой, за что получил Нобелевскую премию мира и прекрасную репутацию в глазах соотечественников. А еще он стал единственным президентом США, который дожил до 100 лет. Поговорим сегодня об этом необычном человеке. Сначала напомню. В описании вы найдете инструкцию, как обходить российские блокировки интернета, а также наш рейтинг VPN-сервисов. Стабильно хорошее место в нем занимает VPN Liberty. Он дает 30 дней тестового периода бесплатно и без привязки карты. Попробуйте. Джимми Картер родился в Джорджии в 1924 году в семье предпринимателя, который был не чужд политики и избрался в законодательное собрание штата. После школы Картер пошел учиться на инженера в университете Джорджии, но мечтал совершенно о другом – служить в американском флоте. Он смог перевестись в американскую военно-морскую академию, где заодно познакомился с Розалинд Смит, на которой вскоре женился. Окончив учебу, Картер вышел на службу в ВМС США. Служил и на Тихоокеанском флоте, и в Атлантике на подводных лодках. Работал Картер с передовыми американскими атомными подлодками. Планировал заниматься этим и дальше, и вообще строить военную карьеру в свое удовольствие. Но в 1953 году пришла беда. Умер глава семейства, оставив сыну бизнес в Джорджии. И Картеру пришлось вернуться в родной штат. Бизнес представлял собой арахисовую плантацию. Опыта в управлении чем-то подобным у Картера было мало. Для роста пришлось влезать в кредиты. Но в итоге все-таки удалось выйти в плюс. Через несколько лет бизнес стал приносить деньги. Свою политическую карьеру Картер начал, избравшись в Сенат штата Джорджии от Демпартии в 1962 году. Джорджия – это часть американского юга, и в 60-х важнейшим политическим вопросом там была расовая сегрегация. Картеру в этом вопросе приходилось балансировать, поскольку в Демпартии тех времен были и противники российских практик, и сторонники. Отслужив в Сенате штата, Картер решил пойти в губернаторы, но в первый раз проиграл еще на этапе праймерис. Тогда он вернулся на свою плантацию, по пути обрел веру в Бога и в 70-м году снова попробовал избраться губернатором, на сей раз успешно. На посту губернатора Картер уже четко проводил политику десегрегации. В частности, разрешил темнокожим работать в государственных агентствах и департаментах. А еще пытался бороться с правительственной бюрократией, объединяя множество мелких агентств в более крупные. Губернатор Джорджии – такой пост, на котором серьезную национальную известность не заработаешь. Но вот узнаваемость Картера росла по всей Америке. Президентом Джимми Картер избрался в 1976-м. Ситуация в Соединенных Штатах довольно напряженная. Всего 2 года назад президент Ричард Никсон ушел в отставку из-за уотергейтского скандала, когда сотрудники республиканской партии установили прослушку в национальном офисе демократов, о чем Никсон прекрасно знал и что активно пытался замять. Вице-президент Джеральд Форд становится президентом, выдает Никсону помилование, чем провоцирует отдельный скандал, и заодно решает сам избраться на новый срок. Свои праймерис он выигрывает в тяжелой борьбе, обойдя губернатора по имени Рональд Рейган, а у демократов побеждает Картер. Позже Картер выигрывает и на всеобщих выборах, где демократы не побеждали уже очень давно. Новый президент производит впечатление честного человека, который особо не лезет в закулисную политику, эдакого кандидата от народа. Что, в общем-то, чистейшая правда. В общем, американцы Картеру симпатизируют. Проблема в том, что конкретные достижения Картера в реальной жизни не настолько наглядны. Значительную часть президентства тот посвящает вопросам энергетики, то есть нефти. 70-е – время череды топливных кризисов.
Страны ОПЕК задирают цены, Иран резко сокращает поставки на мировой рынок, там гремит исламская революция и отношения с Западом портятся. Картеру надо как-то разбираться с последствиями. С одной стороны, он проводит дерегуляцию нефтяной промышленности, что дает компаниям больше свободы и со временем приведет к снижению цен. С другой, развивает государственные резервы нефти и природного газа. При Картере же создают американское министерство энергетики, которое борется за разработку более современных и зеленых источников энергии – ветряной и солнечный. А заодно открывают суперфонд – государственную экологическую программу, в которой кучу территорий в стране очищают от токсичных отходов. Казалось бы, вполне себе наглядные решения. У нас нынешних экоактивистов за меньшее готовы на руках носить. Могли бы и Картера сразу похвалить. Вот только эффект от этих действий долгосрочный и очевиден станет спустя годы после его президентства. А пока цены на бензин активно растут, что обычным людям, естественно, важнее прочих соображений. Также Картер чем дальше, тем больше бодается с Конгрессом. Там в обеих палатах большинство у его же Демпартии, но теркам между президентом и конгрессменами это не мешает. Многие инициативы Картера просто не могут пройти Конгресс, а освещение всего этого бардака в СМИ постепенно снижает рейтинг президента. Теперь его называют недоговороспособным. Не помогают ситуации и всяческие курьезные случаи, которые то и дело просачиваются в прессу. Например, стало известно об инциденте, когда на Картера, который рыбачил в лодке, напал плывущий по озеру кролик. Он угрожающе шипел, сверкал зубами и раздувал ноздри, пишут журналисты. Что, конечно, видимо, преувеличение. Но в газетах и по телевизору инцидент описывают именно так. На президента напал кролик. Занимался Джимми Картер и менее масштабными вещами, вроде перехода Америки на метрическую систему. Закон об этом подписал так-то еще Джеральд Форд. Но сам Картер метрическую систему всячески поддерживал, и его администрация начала предпринимать по этому поводу активные действия. Логика была простая. Мир глобализируется, международная торговля растет, Америка все больше связывается с остальным миром, который практически весь использует метрическую систему. Километры, литры, килограммы и прочие единицы измерения, понятные нам с вами. И вот при Картере начинают тестировать дорожные знаки с расстояниями в километрах, а в американских школах преподают метрические юниты и раздают линейки с сантиметрами и миллиметрами. Как вы уже догадались, из этого начинания ничего не вышло. За 4 картеровских года американцы метрическую систему так и не полюбили, а пришедший после него Рейган посчитал, что все это какая-то бессмысленная либеральная развлекаловка, и программу свернул. Так что Америка до сих пор заправляется своими галлонами бензина и ворчит на температуру в плюс 100 градусов по Фаренгейту. Важным достижением Картера во внешней политике стали Кэмп-Дэвидские соглашения между Египтом и Израилем. Что это такое и зачем оно было нужно, скажем после небольшой рекламы. Сегодня политика Трампа вызывает много вопросов. Но, несмотря на это, Америка по-прежнему самая привлекательная страна для иммиграции, причем с огромным отрывом от других направлений. Все потому, что США – это страна, буквально построенная иммигрантами и привыкшая привлекать таланты со всего мира. Даже когда были введены квоты после Первой мировой, высококвалифицированных специалистов они и тогда не касались. И сегодня для таких специалистов существует аж несколько программ иммиграции в Соединенные Штаты. Различные визы талантов, рабочие визы, визы инвесторов. Проблема в том, что американское миграционное законодательство довольно запутанное, и разобраться в критериях каждой из программ довольно трудно. А что легко, так это недооценить собственные шансы на получение визы. Поэтому лучше обратиться к специалистам, которые проверят, подходите ли вы хотя бы под одну из программ. Например, можно обратиться в компанию «Мигратор». Там работают адвокаты с лицензией США и опытом от 15 лет. У «Мигратора» очень хорошая статистика одобрения петиций – 95% успешных кейсов. А все потому, что компания не берется за бесперспективные случаи и не дает ложных обещаний. Вам прямо скажут, есть ли у вас шансы на визу или нет, еще на первой бесплатной консультации. «Мигратор» – одна из немногих компаний, которые дают клиентам гарантию. Вы получите одобрение петиции на визу или вам вернут деньги в полном объеме. Это будет прописано в договоре. Так что, если давно мечтали переехать в США, записывайтесь на бесплатную оценку шансов по ссылке в описании.
Продолжим. Важным достижением Картера во внешней политике стали Кэмп-Дэвидские соглашения. Заключили их Египет и Израиль, воевавшие в 67 и 73 годах, что в итоге привело к мирному договору. По соглашениям Египет дипломатически признал Израиль и разрешил его кораблям проходить через Суэцкий канал. Взамен Израиль вернул Египту Синайский полуостров, который оккупировал с 67 года. Переговоры проходили в президентской резиденции Картера, Кэмп-Дэвид, где американский президент лично добился того, что соглашение вообще состоялось. Когда лидеры Египта и Израиля вполне ожидаемо поругались, перестали хоть как-то поддерживать диалог, Картер сам ходил туда-сюда разговаривать с обоими, по очереди, и в итоге выбил из них документ, который стороны смогли подписать. Также именно Джимми Картер решил вопрос Панамского канала. Этот критически важный объект, позволяющий судам проходить между северным и южным американскими континентами, долгое время контролировали Соединенные Штаты. Они прям буквально владели территорией, которая разрубала само государство Панама на две части. Не мудрено, что власти Панамы требовали канал им вернуть. Картер договорился, что страна свою территорию получит обратно, но при этом обеспечит свободный проход через канал для кораблей всех государств. В том числе, естественно, и для США. Однако не Панама единый. Дела пошли в гору и с коммунистическим Китаем. Налаживать отношения начали еще при Никсоне, но официально признал Китайскую Народную Республику уже Картер. Холодная война с СССР тоже никуда не делась, и именно Картер достиг соглашения о сокращении ядерного арсенала с Леонидом Брежневым. Правда, через какое-то время Советский Союз вторгся в Афганистан. В ответ Картер отменил ратификацию ядерного договора в Сенате, наложил на СССР эмбарго и организовал бойкот летней Олимпиады 80 в Москве. Но самой запомнившейся внешнеполитической проблемой при Картере стал Иран. Мы уже упомянули, что как раз при Картере в 1979 году в Иране случилась исламская революция. Шаха Пахлеви снесли и выгнали из страны, а на его место пришли аятоллы, которые правят Ираном до сих пор, в какой-то степени. США дали Пахлеви политическое убежище, что новым мусульманским властям очень не понравилось. При их поддержке толпа иранских студентов захватила американское посольство и взяла в заложники несколько десятков человек в ноябре 1979 года. Кризис с заложниками продлился больше года. Администрации Картера разрешить его не удалось. Переговоры с новыми иранскими властями ни к чему не привели. Попытка вытащить заложников в военной операции провалилась. До заложников даже не добрались. При этом из-за аварии вертолетов погибли 8 американских солдат. Часть американцев из Ирана в итоге спасли вообще канадцы, что престижа Картеру тоже не добавило. К очередным всеобщим выборам популярность Картера упала сразу по нескольким причинам. Экономика начала стагнировать, зато росли инфляция и безработица. Избиратели не слышали от президента четкого плана, что вообще делать, и в целом считали его нерешительным, что для такой должности не годится. Наконец, кризис с заложниками в Иране все не заканчивался, ответственность за что лежала, естественно, на президенте. В итоге Джимми Картер получил только 41% голосов против 51% у бывшего губернатора Калифорнии Рональда Рейгана. Коллегией выборщиков проигрыш был вообще разгромный – 49 голосов против рейгановских 489. И как будто специально после выборов иранцы согласились заложников отпустить. Соглашение об этом подписали 19 января 1981. 20 января прошла инаугурация Рейгана, а 21-го заложники вылетели с иранской территории. Однако Рейган, по крайней мере, предложил уже экс-президенту Картеру лично встретить заложников, что тот и сделал. Когда американские президенты покидают Белый дом, они обычно выходят на пенсию. Это, конечно, не значит, что они только газеты читают и играют в шахматы в парке. Но активно общественную политическую деятельность они обычно не ведут, не погружаются в это. Их можно понять. Даже 4 года на посту президента США, а уж тем более 8 лет, это достаточная доза стресса на всю оставшуюся жизнь. Более того, экс-президенты вполне прилично устроены. Им платят пенсию $250 тысяч в год. Предлагают солидные гонорары за выступления и книги, или просто приглашают занять непыльную позицию в совете директоров какой-нибудь корпорации. Главной задачей экс-президента обычно становится строительство официальной библиотеки имени себя. Вот, например, уже в этом месяце Барак Обама будет открывать свой президентский центр в Чикаго.
Но Джимми Картер после своего президентства ни на какую пенсию не вышел. Более того, и эксперты, и обычные американцы согласны, что его работа после президентского срока оказалась гораздо более успешной и значимой. Сразу после отбытия из Вашингтона Картер первым делом вернулся на ту самую арахисовую плантацию в Джорджии. Пока он был президентом, плантацию он сдал во временное управление компанией, чтобы никто даже не думал, будто он как-то обогащает свой бизнес из стен Белого дома. В общем, за 4 года контора умудрилась профукать все арахисы. Плантация угодила в миллионные долги. Бизнес пришлось продать. Ну а чтобы выплатить долг, Картер начал писать книги о своей политической карьере. И одновременно прикидывал, чем бы он мог теперь заняться. И придумал кучу разных вещей. Во-первых, он продолжил заниматься дипломатией как представитель Соединенных Штатов. В последующее десятилетие Картер дважды ездил на переговоры в Северную Корею, помогая администрациям Билла Клинтона и Барака Обамы достичь соглашений с ней о ядерном оружии и освобождении заложников. Отправлялся в дипломатические поездки в Панаму, Никарагуа и Эфиопию, поддерживая местных активистов и наблюдая за выборами. Однажды он даже вел переговоры с ливийским диктатором Муаммаром Каддафи. В 90-е он посетил бывшую Югославию и смог добиться перемирия между сербами и боснийцами. Его высокий статус экс-президента, готового продолжать работу, был полезен для американских властей в ситуациях, когда неформальные переговоры оказывались важнее формальных. Во-вторых, Джимми Картер занялся благотворительностью. Через различные международные организации он занимался борьбой со всякими тропическими болезнями. Одна из них, дуркункулез, и вовсе почти полностью побеждена благодаря усилиям Центра Картера. А еще экс-президент помогал организациям, которые строили дома для бедных. В-третьих, Картер продолжал писать книги и осторожно помогал избирательным кампаниям демократов, не пытаясь лезть в центр внимания. Но его все равно заметили, и в 2002 дали Нобелевскую премию мира за дипломатические и гуманитарные усилия. Общественное мнение при этом было таково, что он действительно ее заслужил. Что интересно, Картер очень близко подружился со своим прямым конкурентом, другим президентом США Джеральдом Фордом, которого обошел на выборах. Прямо во время кампании теплых чувств друг к другу они, конечно, не питали, но когда стали экс-президентами, смогли наладить отношения. Оба были бывшими моряками, у обоих было по 3 сына, обоим была важна их христианская вера. К тому же им обоим насолил Рональд Рейган, кому на праймерис, а кому на выборах. Форд и Картер постоянно были в контакте, дружили семьями, вместе решали, на какие мероприятия идти. Они даже договорились, что на похоронах того, кто умрет первым, второй обязательно прочитает поминальную речь. Так и произошло в 2007 году, когда Картер выступил на похоронах Форда. Собственно говоря, вся продуктивность Картера в том числе связана и с тем, что ему повезло очень долго прожить. Прям действительно долго. Джимми Картер, который ушел из Белого дома в 1981, то есть еще даже до моего рождения, умер всего 1,5 года назад, в конце 2024. Он стал первым и пока единственным президентом Соединенных Штатов, который дожил до 100 лет. Половину из них он провел в статусе президента и экс-президента. К приближению его столетия американцы реально болели за то, чтобы он дотянул до юбилея. Шутили, что он держится уже из принципа, чтобы успеть проголосовать на выборах за Камалу Харрис. Картер пережил не только своего предшественника Форда, но и 2 следующих президентов – Рональда Рейгана и Джорджа Буша-старшего. Главную речь на прощании в Вашингтоне прочитал Джо Байден, которого об этом просил лично Картер. Похоронили его рядом с женой у них дома в Плейнс, который они сами построили и где прожили всю взрослую жизнь. Джимми Картер покинул свой пост с низкими рейтингами. В СМИ его ругали и представляли в плохом свете, а его реальные достижения оказались слишком долгоиграющими, чтобы их можно было оценить во время его президентства. Длительная и упорная работа Картера уже за пределами Белого дома привела к тому, что сейчас абсолютное большинство американцев считает его хорошим человеком. И кажется, в некоторых случаях для политика такой исход лучший из возможных. До завтра.